अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. सितंबर-अक्टूबर के महीने अक्सर Хазур говорит, что в сентябре и октябре обычно проходят собрания организации мусульманской ахмадийской общины в большинстве стран мира. Иншаллах, если Аллаху будет угодно, сегодня, говорит он, начинается собрание молодежной организации ахмадийской общины в Англии, а в следующую пятницу начнутся собрания женской организации Ахмадии и организации членов общины старше 40 лет. Это стало уже традицией, говорит Хазур, что халиф участвует в этих собраниях. Последние 28 лет после переселения из Пакистана он участвует в собраниях, проходящих в Великобритании, а до этого участвовал в собраниях, проходящих в Рабве. Все члены общины активно участвовали в этих собраниях, поэтому атмосфера этих собраний была всегда очень приподнятой и радостной. Особенно большой интерес и желание проявляла всегда молодежь ахмадийской мусульманской общины. Они с нетерпением ждали времени начала этих собраний и жили в палатках, шатрах, которые сами установили, принося из своих домов покрывало. Такие шатры выглядели очень красиво, живописно, потому что были накрыты покрывалами различного цвета и украшены цветами. И ясно, что там не было специальных фирм, которые сегодня занимаются монтажом специальных шатров. В Пакистане в октябре обычно бывает очень хорошая погода, не бывает дождей, и поэтому в этих палатках вполне можно жить. Если бы пакистанская погода в октябре была такой же, как в Англии, говорит Хазур, то в таких палатках, скорее всего, нельзя было бы жить, конечно. Подобные собрания, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, напоминают мне самому о моем детстве и моей молодости. И в то же время, говорит он, я думаю о тех мусульманах Ахмади, которые сегодня, в настоящее время, подвергаются большим гонениям и притеснениям и лишены даже права проводить такие духоподъемные собрания.
Они лишены права организовывать такие мероприятия по духовному воспитанию людей, на которых вспоминается имя Всевышнего Аллаха и его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Я лично, говорит Хазур, и все мусульмане Ахмади твердо убеждены в том, что это не может продолжаться вечно. И если Аллаху будет угодно, то эти несправедливые притеснители со всеми этими гонениями и несправедливостями будут стерты Аллахом с поверхности земли. Пусть же Всевышний Аллах даст нам способность проявлять терпение и возможность продолжать истово молиться. Вообще-то я должен был говорить все это, говорит Хазур, в своих выступлениях на этих всех собраниях. Но в этот раз мне захотелось рассказать об этом в пятничной проповеди, потому что когда эти собрания проводились в Пакистане, халиф эпохи выступал в начале этих собраний, а также в их конце. Это во-первых. А во-вторых, говорит Хазур, во время этих собраний обычно мои выступления не транслируются в прямом эфире, и обычно их показывают через 7-10 дней, поэтому, вероятно, большое количество мусульман Ахмади не имеет возможности их слушать. И в-третьих, пусть участники всех этих собраний считают сегодняшнее мое выступление моим обращением к ним, и пусть они помнят в своих молитвах мусульман Ахмади в Пакистане. В-четвертых, говорит Хазур, я рассказываю об этих собраниях в своей сегодняшней проповеди для того, чтобы организации, которые созданы совсем недавно, услышали мои слова и поняли, какие обязанности на них возлагаются в связи с проведением этих собраний, чтобы мои слова стали руководством для них. Теперь, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Аха, духовный глава Ахмадийской мусульманской общины. Теперь я хочу сказать то, на что должна обратить внимание молодежь общины и вообще каждый член Ахмадийской всемирной мусульманской общины. В суре Аль-Каф в 2 местах говорится о молодых людях в связи со служением религии, духовным преобразованием и установлением единства Бога. Эти юноши, о которых говорится в суре Аль-Каф, были последователями Мессии Моисея, мир ему, и они подвергались мучениям, страданиям и несправедливостям за свою веру в течение целых 300 лет. Они подвергались настолько большим гонениям, что им пришлось долгое время жить в пещерах. И даже в пещерах гонители не оставляли их в покое. Их продолжали преследовать время от времени, притеснители находили этих юношей и убивали их. Но несмотря на все это, эти юноши продолжали терпеть все эти притеснения ради религии и установления единобожия. А когда время от времени улучшалась их ситуация, они выходили из своих пещер, но бывало и так, что они подвергались в этом случае очень большим притеснениям и истязаниям. Как бы то ни было, их старания и усилия по сохранению своей веры и установлению единобожия в глазах Всевышнего Аллаха стали заслуживающими того, чтобы память о них навсегда была сохранена в священном Коране. Сейчас я приведу эти 2 аята священного Корана, о которых я упомянул, говорит Хазур. Первый аят говорит: когда юноши укрылись в пещере и сказали: «О, владыка наш, даруй нам от себя милость и даруй нам в деле нашем благоразумие». Сура Аль-Каф, аят 11. Через 2 аята после этого звучит ниже следующий аят. Мы расскажем тебе весть о них с истиной. Воистину, были они юноши, которые уверовали во владыку своего
и приумножили мы их наставлением. Сура Аль-Каф, аят 14. А следующий затем аят разъясняет предыдущий, говоря: «И укрепили мы сердца их, когда они встали и сказали: Владыка наш, Владыка небес и земли, никогда не будем мы призывать помимо Него никакого Бога. Иначе, несомненно, мы сказали бы тогда нечто выходящее за пределы». Сура Аль-Каф, аят 15. Эти люди, говорит Хазур, ради установления единобожия продолжали прилагать все свои усилия. Они мужественно переносили несправедливости и продолжали молиться Всевышнему Аллаху, чтобы Он дал им силы и способности быть всегда твердо стоящими на принципах единобожия и идущими по пути наставления. Христиане сегодняшнего дня сделали человека Богом, и это их верование целиком основано на ложных представлениях. Ведь это учение не имеет ничего общего с первоначальным истинным христианством, говорит Хазур. За подобное измышление они обязательно будут подвергнуты Божьему наказанию. Истинное христианство, ради которого первые христиане отдавали свои жизни, было единобожием, а не верой в Троицу. Затем Всевышний Аллах, рисуя картины различных событий из их жизни, говорит: «Из-за того, что они уверовали в единого Бога и были верны единобожию, мы твердо установили их на пути наставления и укрепили их сердца». И они не только заявляли, что поклоняются единому Богу, но и действительно поклонялись только Ему. Им было ненавистно даже слышать, когда говорилось о поклонении кому-либо или чему-либо помимо единого Бога. Но затем, под влиянием обстоятельств времени и влиянием государственных властей, христианство было искажено и приобрело форму верования в Троицу. Это произошло, когда во главе христианской церкви встали небогобоязненные люди, и в это время появилась вера Троицу, и мирское взяло верх над духовным. Всевышний Бог предупредил этих многобожников, что они будут подвергнуты наказанию огнем. Главной причиной, по которой я привел эти аяты священного Корана, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины. Главной причиной является то, что в них говорится о том, что истинное христианство сохраняли эти юноши. И несмотря на большие несправедливости и притеснения представителей власти, они продолжали сохранять свою веру и поклонялись единому Богу, и из-за этого продолжали оставаться на пути наставления и всегда предпочитали благоволение Всевышнего Бога всем мирским вознаграждениям. Всевышний Аллах говорит в Священном Коране, как Он поступил с ними из-за этого, говоря: «И приумножили мы их наставлением, и укрепили мы сердца их». И из-за того, что Всевышний Аллах приумножил их наставления и укрепил их сердца, эта молодежь очень смело объявила жестоким правителям того времени, говоря: «Никогда мы не будем призывать помимо Него никакого Бога».
Другими словами, верующая молодежь объявила, что готова пожертвовать своими правами и всем, что у них есть, имуществом, жизнями и жизнями своих близких, но они не могут отступить от веры в единство Бога. Это пример тех верующих, говорит Хазур, для которых еще не был явлен пример святого пророка, мир и благословение Аллаха, да пребывают с ним. Но у нас, к счастью, есть высочайший пример святого пророка, мир и благоволение Аллаха, да пребывают с ним. Поэтому это потребует от нас и требует от нас, чтобы мы выполняли свое обещание жертвовать временем, имуществом, честью и жизнями ради укрепления единства Аллаха и нахождения на пути наставления. И никакое испытание, и никакое мирское желание не должно помешать нам выполнить наше обещание. В наше время, говорит Хазур, когда говорится о примерах испытаний и гонений Божьих общин, то наше внимание сразу обращается к мусульманам Ахмади в Пакистане и некоторых других странах, которые подвергаются всевозможным жестокостям и несправедливостям. В наши дни мусульмане Ахмади не только подвергаются физическим и психологическим мучениям, но более того, они жертвуют своим имуществом и своими жизнями. В арабских странах, где количество мусульман Ахмади увеличивается с каждым днем, по милости Всевышнего Аллаха, я, говорит Хазур, каждый день получаю много писем с подписанными баятами, обетами верности. И из-за того, что эти люди стали мусульманами Ахмади, они подвергаются мучениям, гонениям и страданиям. Таким образом, мусульмане Ахмади в этих странах живут жизнью людей пещеры, то есть первых христиан. Ахмадийская мусульманская община в Пакистане имеет уже долгую историю, и поэтому ни один мусульманин Ахмади не скрывает свою веру. Но для вновь вступающих в общину объявление о своей вере бывает тяжелым испытанием, потому что тотчас после этого их начинают подвергать притеснениям и гонениям. Большинство из них очень сильно в своей вере, но есть среди них и те, кто еще не совсем окреп в ней. Для утверждения системы ахмадийской общины в некоторых странах община запрещает мусульманам Ахмади собираться в большом количестве в одном месте для совершения коллективных молитв, потому что приходится предпринимать меры о предосторожности для их защиты. Мусульмане Ахмади из арабских стран пишут мне, говорит Хазур, очень взволнованные письма и спрашивают, как же долго будет это продолжаться? Я их увещеваю, говорит Хазур, и призываю проявлять терпение, приводя в качестве примера людей пещеры, первых христиан. Если Аллаху будет угодно, то эти обстоятельства изменятся. Да и истории всех пророков свидетельствуют об этом. Так что я увещеваю мусульман Ахмади арабских стран, говорит Хазур, которые проявляют свое беспокойство в связи с тем, что вынуждены проводить свои мероприятия и даже совершать коллективные и пятничные молитвы скрытно, тем, что они даже не ощутили вкуса того, что получают мусульмане Ахмади, живущие Пакистаном, благодаря участию в их собраниях в халифа эпохи. Но уже в течение 28 лет эти искренние слуги Мессии Мухаммада, мир ему, защищают свою веру и свои обеты и жертвуют для этого всем. Это ведь очень непросто переносить всяческие запреты и постоянные истязания и гонения. Но эти люди, которые являются воплощением терпения и стойкости, молодые и старые, мужчины и женщины, они продолжают проявлять терпение и жертвовать всем ради своей веры.
Но это не будет продолжаться вечно, говорит Хазур. И это не будет, как в случае первых христиан, длиться более 300 лет. Огромные жертвы мусульман Ахмади очень быстро приближают нас к успехам и победам. Мучения и притеснения, которые испытывают мусульмане Ахмади в некоторых странах, не могут воспрепятствовать им прилагать все свои усилия для достижения главной цели ахмадийской мусульманской общины. Ведь главное дело, которое поручено Ахмадийской мусульманской общине, это распространение вести святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, до всех уголков земли, и установление на земле единобожия. Им не могут помешать выполнить их миссию никакие противодействия, никакая враждебность и никакие запреты. Члены Ахмадийской мусульманской общины каждый день становятся свидетелями расцвета, развития и прогресса общины. Так, например, несколько дней назад был заложен первый камень в основании первой мечети в Ирландии. Эта страна является одним из центров христианства. Здесь большинство людей являются католиками и регулярно посещают церковь, в то время как христиане во многих других странах Европы далеки от религии. Как я сказал в прошлой своей пятничной проповеди, говорит Хазур, эта страна является одним из уголков земли, и после церемонии закладки первого камня в основании первой мечети в Ирландии в гостинице был устроен нами прием, в котором участвовало более 100 человек, интеллектуалов этой страны. Среди них были члены парламента, чиновники, профессора, учителя. То есть были люди различных профессий. На этом приеме присутствовал также мэр города Голлоуэй, где заложена мечеть, и несколько высокопоставленных католических священников. Всевышний Аллах даровал нам возможность представить им прекрасное учение ислама и донести до них весть обетованного Мессии, мир ему. Государственное телевидение Ирландии и местные газеты широко освещали это событие, благодаря чему весть ислама дошла до сотен тысяч людей. Так что, говорит Хазур, если в одной или нескольких странах ахмадийская община притесняется, то в других странах Всевышний Аллах открывает для нее новые пути проповедования. В Ирландии не очень большая ахмадийская община, но она состоит в основном из молодых людей, и все они очень активны и имеют хорошие связи со многими людьми в обществе. И благодаря церемонии закладки первого камня в основании первой мечети в Ирландии и организованному по этому случаю приему их связи расширяются, и у них появляется больше возможностей для проповедования. Иншаллах, если Аллаху будет это угодно. Если они будут продолжать работать в том же духе, то наступит день, когда эти несколько слуг Мессии Мухаммада, мир ему, смогут сделать слуг Мессии Моисея, мир ему, которые отошли от единого Бога, поклоняющимися вновь единому Богу. Иншаллах, если Аллаху будет угодно. Если, с одной стороны, в некоторых странах положение мусульман Ахмади беспокоит нас, и их положение похоже на положение людей пещеры, то есть первых христиан, то, с другой стороны, нас утешает радостное благовестие священного Корана, который говорит: «Предначертал Аллах, несомненно, одержу победу я и посланники мои». Сура Аль-Муджадала, аят 22. То христианство, которое стало распространяться в мире по прошествии периода людей пещеры, христиан Мессии Моисея, мир ему, стало причиной распространения многобожия. И до того, как пройдут 300 лет со дня пришествия Мессии Мухаммада, мир ему, его последователи одержат духовную победу. Благодаря этой победе будет искоренено многобожие и утверждено единобожие. Иншаллах, если Аллаху будет угодно.
Так что мы вовсе не отчаиваемся от того положения ахмадийской мусульманской общины, которое сложилось в некоторых странах, говорит Хазур. Если в некоторых странах мусульмане Ахмади лишены своих свобод и прав, то в то же время мы видим, что мусульмане Ахмади в Америке, Европе, Австралии, Африке и на островах живут свободной жизнью и могут свободно исповедовать свою религию. Они могут жить в соответствии с предписаниями ислама и открыто проповедовать свой ислам. И я увещеваю всех мусульман Ахмади, живущих в этих странах, чтобы они воспользовались этим облегчением, этой свободой и возможностью для достижения главной цели – распространения ислама и установления единобожия. Слова «и приумножили мы их наставлением» относятся не только к людям пещеры, но являются законом для всех тех истинно верующих, кто оберегает свою веру и кто твердо стоит на своей вере. Всевышний Аллах увеличивает их наставлением и развивает их веру. В этой связи Всевышний Аллах говорит в суре Аль-Анфаль. Верующие только те, сердца которых устрашаются, когда поминается Аллах. И когда возвещаются им аяты Его, увеличивают они веру в них, и на владыку своего они уповают. Сура Аль-Анфаль, аят 3. Затем Всевышний Аллах говорит: те, которые выстаивают молитву и расходуют из того, чем мы наделили их, они и есть истинно верующие. Для них степень у владыки их и прощение, и почетный удел. Сура Аль-Анфаль, аяты 4 и 5. Всевышний Аллах говорит о признаках истинно верующих. Они не просто заявляют о своей вере, но обладают определенными качествами, присущими истинно верующим. Истинно верующий оберегает свою веру и во время испытаний, и в период облегчения. И за это он становится получающим то вознаграждение, которое Всевышний Аллах обещал истинно верующим. Если человек заявляет, что он является верующим в Аллаха, то каждое его слово и каждое его действие должно свидетельствовать, что он стремится к обретению благоволения Всевышнего Аллаха. Когда он произносит имя Аллаха, это не должно быть просто словом. Его сердце при этом должно страшиться Аллаха, потому что одним из признаков верующего является следующий признак. Верующие только те, сердца которых устрашаются, когда поминается Аллах, говорит Священный Коран. Всевышний Аллах является самой любимой сущностью, самым возлюбленным бытием для верующего, и обретение благоволения Аллаха является его постоянной и главной целью. Как же можно обрести благоволение Всевышнего Аллаха, спрашивает Хазур. Его можно обрести только действуя согласно его повелениям. Еще одним признаком истинно верующего является то, что аяты Аллаха увеличивают его. Еще одним признаком истинно верующего является то, что аяты Аллаха увеличивают его в вере. Истинно верующие не ищут никаких уловок для того, чтобы уклониться от исполнения повелений Всевышнего Аллаха, и не говорят, что им это трудно, и не думают о том, делать им это или не делать. Более того, они внимательно внимают всем повелениям Всевышнего Аллаха и исполняют их. Это и является признаком истинно верующих. В другом месте Священного Корана Всевышний Аллах говорит о признаках истинно верующих так. Когда напоминаются им аяты владыки их, они не становятся глухими и слепыми к ним. Сура Аль-Фуркан, аят 74.
Для тех, кто заявляет, что являются верующими, они твердо убеждены в единстве Бога, их заявление не становится способом увеличения веры до тех пор, пока они не начинают прилагать все свои усилия для исполнения повелений Всевышнего Аллаха. Усилия по установлению единобожия становятся успешными только тогда, говорит Хазур, когда верующий всей душой стремится к обретению благоволения Всевышнего Аллаха, и когда он во всех делах полностью уповает только на Всевышнего Аллаха. Еще одним признаком истинно верующего является то, что он выстаивает молитву. В дни собрания общины каждый молодой человек и вообще каждый мусульманин Ахмади должен обратить особое внимание на выстаивание молитвы. Они должны стараться выстаивать молитвы коллективно и вовремя. Те молодые люди, которые участвуют в собраниях в качестве волонтеров, тоже должны находить время для выстаивания своих молитв, потому что их волонтерство не должно стать причиной для того, чтобы пропускать молитвы. Как я уже говорил, говорит Хазур, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазра Мирза Масрур Ахмад, мы не должны пропускать молитвы не только в дни собраний, но и в другие обычные дни, потому что все наши успехи и победы неразрывно связаны с молитвами и мольбами. Именно поэтому обетованный Мессия имам Махди, основатель Ахмадийской мусульманской общины, мир ему, снова и снова обращал на это наше внимание. Самым лучшим способом обращаться с мольбами к Аллаху является обращение к нему с молитвами во время совершения обязательных и дополнительных молитв, намазов. Главной целью мусульманина является утверждение единобожия и твердое верование в то, что Всевышний Аллах является единственным Богом. Этого невозможно достичь без выстаивания молитв. Ежедневная пятикратная молитва для верующего является способом разрушения измышленных богов и идолов. В этом материальном мире только ежедневная пятикратная молитва является по-настоящему истинным способом утверждения единобожия в мире, говорит Хазур. Хазур продолжает: молитвы сокрушают как очевидных идолов, так и тех идолов, которые скрыты в наших сердцах. Так что молитва является основным рецептом утверждения и распространения единобожия в мире. Всевышний Аллах говорит еще об одном признаке верующих. Они расходуют из того, чем мы наделили их. Тех людей, которые ради распространения религии и утверждения единобожия расходуют из того, что у них есть, Всевышний Аллах увеличивает их вере. Так что, когда члены общины призываются к расходованию своего имущества, то это делается по повелению Всевышнего Аллаха. Затем, в соответствии с аятом, для них степенью владыки их и прощение и почетный надел в глазах Аллаха истинно верующим является тот, кто является наследником этих наград Аллаха. И он наделяется этими наградами и в этом мире, и в мире будущем. Приумножение в вере и в наставлении делает человека наследником наград Всевышнего Аллаха. Обязанностью истинно верующего является постоянное приложение всех своих усилий для увеличения в вере и в наставлении для обретения благоволения Всевышнего Аллаха. Именно это является истинной богобоязненностью, к которой стремится каждый, кто ищет благоволения Всевышнего Аллаха.
То есть благодаря богобоязненности верующий совершает шаги для обретения благоволения Всевышнего Аллаха, а благодаря обретению благоволения Всевышнего Аллаха человек увеличивается в своей богобоязненности. Всевышний Аллах говорит в Священном Коране: а те, которые следовали наставлению, приумножил он их в наставлении и даровал им праведность их. Сура Мухаммад, аят 18. Слова «даровал им праведность их» означают, что вместе с обретением благоволения Всевышнего Аллаха Аллах увеличивает верующих в богобоязненности и праведности. Тем людям, которые идут ко Всевышнему Аллаху для обретения Его благоволения, Он сам раскрывает все новые и новые пути к себе. И достигнув этого состояния, уровень их богобоязненности и праведности увеличивается все больше и больше, и тогда Всевышний Аллах накрывает их чадрой своего благоволения и своих милостей. И они становятся обитателями Его обители и наследниками еще больших Его милостей. Их пожертвования принимаются Всевышним Аллахом, и попытки запугать их становятся причиной обретения им все большего приближения ко Всевышнему Аллаху. Всевышний Аллах говорит в Священном Коране: «Мы друзья ваши в этой жизни и в будущей». Сура Хамим ас-Сажда, аят 32. И благодаря этим словам Аллаха вера истинно верующих увеличивается. Твердая вера во Всевышнего Аллаха была тем, ради чего последователи Мессии Моисея, мир ему, были готовы к любым пожертвованиям и любым жертвам. Нам, последователям Мессии Мухаммада, мир ему, Всевышний Аллах обещал еще большие милости, чем им, поэтому у нас не может быть ни одной причины для того, чтобы у нас возникла даже мысль о предательстве своих убеждений и своей веры. И мы не должны пренебрегать поклонением Всевышнего Аллаху и пренебрегать своими обязанностями по утверждению единобожия. Как я уже сказал, в Пакистане и в некоторых других странах мира последователи Мессии Мухаммада, мир ему, то есть обетованному Мессии, есть такая группа людей, которые, проявляя терпение, молятся Всевышнему Аллаху, прося укрепления их стоп, твердости в вере и наставлении. И по милости Всевышнего Аллаха они все больше и больше укрепляются в вере, в убеждении и в наставлении. Всевышний Аллах слышит мольбы этой группы людей. Доказательством того, что Аллах слышит их мольбы, является то, что Он укрепил их сердца, увеличил их в вере и дал им силы, чтобы они могли бороться против нападок сатаны. И молодежь, и более взрослые молодые люди, которые являются волонтерами Ахмадийской общины в Пакистане, с большим желанием и большим энтузиазмом выполняют свои обязанности. Мне пишут пожилые люди из Пакистана, что это энтузиазм и большое желание молодых людей служить общине вызывают у них большое удивление, потому что ахмадийские мечети в Пакистане сегодня являются самыми горячими точками, и об этом предупреждают и полицейские, и сама ахмадийская мусульманская община. Но несмотря на это, молодые мусульмане Ахмади постоянно находятся в своих мечетях. Мне также пишут, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, что если какой-то молодой человек по какой-то причине не смог прийти для выполнения своих волонтерских обязанностей, то всегда находится 2-3 молодых человека, которые всегда готовы занять его место.
среди молодых людей есть те, которые говорят, что когда они уходят из своих домов для выполнения своих обязанностей в качестве волонтеров, они говорят, что если они вернутся домой, то хвала Аллаху, а если нет, то обещание Аллаха будет исполнено для них, если они станут мучениками за свою веру. Это та вера, которая утверждается в их сердцах Всевышним Аллахом. И это те чувства и та убежденность, которые проявляют истинные слуги Мессии Мухаммада, обетованного Мессии имама Махди, мир ему. Так пусть же Всевышний Аллах не только сохранит в них эти высокие благородные порывы и чувства, но и убережет их своей особой милостью. В настоящее время это молодые люди, последователи Мессии Мухаммада, обетованного Мессии имама Махди, мир ему, своей жизнью пишут поразительную историю Ахмадията. Они являются теми молодыми людьми, которые ни на шаг не отступают в выполнении своего обещания о утверждении единства Бога в мире. На самом деле, они являются теми людьми, которые в любой момент готовы пожертвовать своим имуществом, временем, честью и даже жизнью. Это те люди, говорит Хазур, которые, несомненно, являются теми людьми, которые уже обрели довольство Всевышнего Аллаха. Так что, будучи богобоязненными, увеличивая уровень своих поклонений Всевышнему Аллаху, продолжайте обретать все большее и большее благоволение Всевышнего Аллаха. Я обращаюсь ко всем и собравшимся в этой мечети и на собрание молодежной организации Ахмадийской общины, говорит Хазур, особенно к тем, которые по милости Всевышнего Аллаха могут свободно проводить такого рода мероприятия и свободно могут планировать программы по проповедованию, пусть же они глубоко осознают свои обязанности и свою ответственность. Пусть эти духовные преобразования в вас не станут временными, только на эти 3 дня проведения собрания, а станут теми духовными преобразованиями, которые навсегда останутся в вас. Увеличивайтесь в богобоязненности, увеличивайтесь в уровне поклонения Аллаху. Пусть блеск и скверна этого мира не притягивает вас к себе. Всегда помните о пожертвованиях и жертвах своих братьев, которые, увеличиваясь в своей вере, всегда стараются возвысить знамя Ахмадията, истинного ислама. И они совершают пожертвования, выполняя свои обещания и доказывая свою преданность. В качестве благодарности за ту свободу, которая дарована вам в этих странах, вы должны выполнить свой обет о распространении вести Ахмадията, истинного ислама, по всему миру. Постарайтесь же использовать все возможные способы и средства для проповеди. Ибо молодежь, молодые люди могут лучше использовать технические средства современного мира. В наше время, говорит Хазур, молодые мусульмане Ахмади должны приложить все свои усилия по 2 направлениям. Во-первых, внутреннее, улучшение состояния своей души, и второе, наружное, которое тоже имеет 2 вида. Первый – это защита ислама против кампании, развернутой против него по всему миру, и вторая – защита Ахмадията, истинного ислама, против той кампании, которая начата против него и ведется против него. Существуют различные веб-сайты, говорит Хазур, которые выдвигают разнообразные возражения против ислама и против Ахмадията. Наполните эти веб-сайты вестью истины. Составьте программы по наполнению этих веб-сайтов вестью истины. Если у вас не хватает знаний, то просите помощи у миссионеров и более опытных людей. В наше время для каждого молодого мусульманина Ахмади очень важным является участвовать в такого рода делах. Только таким образом они смогут сыграть свою роль по утверждению единобожия в мире. Молодые люди Мессии Моисея, то есть Иисуса, мир ему, сыграли свою роль на ограниченных территориях, в то время как молодые люди Мессии Мухаммада, обетованного Мессии Махди, мир ему, могут произвести духовные революции во всем мире, используя современные технические средства. Пусть же Всевышний Аллах даст нам всем способность и возможность сделать все это. Иншаллах.
конце своей проповеди говорит Хазур: я хочу прочитать вам слова обетованного Мессии имама Махди, основателя Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, мир ему, который сказал: «О моя община, да пребудет с вами Всевышний Бог! Пусть Он подготовит для вас путешествие к будущей жизни, подобно тому, как были подготовлены сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Запомните очень хорошо, что этот мир – ничто. Жизнь, которая ведется только ради этого мира – это проклятая жизнь. Очень несчастным является тот человек, все печали и горести которого связаны только с этим миром. Если такой человек находится в моей общине, то он напрасно считает себя принадлежащим к моей общине, потому что он подобен той сухой ветви, которая никогда не принесет плодов. О счастливые души! Всеми своими силами войдите в то учение, которое даровано мне ради вашего спасения. Считайте Бога единственным, не имеющим соучастников, и никогда не приобщайте к Нему ничто, ни с неба, ни с земли. Бог не запрещает использовать средства, но тот человек, который оставляет Бога, полностью уповая на мирские средства, становится многобожником. С давних времен Бог поведал, что нет спасения без того, чтобы стать чистым сердцем. Так что становитесь обладателями чистых сердец и отстранитесь от всякой злобы и гнева души. Нафсуль аммара, то есть душа, повелевающая зло, обладает разного рода нечистотой и скверной, но самой большой скверной человека является высокомерие. Если бы не высокомерие, ни один человек не остался бы неверующим. Так что станьте предельно скромными и смиренными своими сердцами. Станьте сострадающими боли всего человечества, увещевая людей обрести рай. Это ваше увещевание не может быть истинным, если вы желаете им зла в этом мире, в жизни которой длится ограниченное число дней. Выполняйте все обязанности, порученные вам Всевышним Богом, с богобоязненными сердцами, потому что с вас будет спрошено об этом. В своих молитвах обращайтесь к Богу с многочисленными мольбами, чтобы Бог привлек вас к себе и чтобы Он очистил ваши сердца. Потому что человек является очень слабым существом. Каждый грех может быть отдален от человека только силой Аллаха. И до тех пор, пока человек не обретает силы от Аллаха, он не способен отдалить от себя ни одного греха. Ислам существует не только для того, чтобы формально объявить, что мы являемся произносящими калиму. Истинная суть ислама состоит в том, чтобы ваши души преклонялись перед Всевышним Аллахом, и чтобы вы предпочли Аллаха и Его повеление всему мирскому во всех проявлениях этого, писал и говорил обетованный Мессия имам Махди, мир ему. Пусть же Всевышний Аллах даст нам силы и способности действовать в соответствии с этими словами обетованного Мессии и имама Махди, мир ему, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
المنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.